Слава Богу. Я думаю, если наша душа и наше сердце пожелает мира и попросит, Господи, дай мне мир, разве Бог не даст мир? Самое главное желание, и как брат Александр сколько раз говорит, выбор, наш выбор. Хотим мы этот мир получить или нет? Не только зависит все от... Господа, от Него, но от нас также зависит это. С каким ты сердцем сегодня здесь стоишь? Даже если тебе плохо, даже если тебе тревожно, даже, даже если душа болит, обращайся к Господу, потому что Он здесь. Он сказал, и пришел к ученикам своим и стал посредине. Он пришел в свой дом, в это церковь его, и он здесь посредине Духом Своим Святым. И говорит каждому из нас, мир вам, дорогие мои. Мир мои овечечки. Мир вам. Люблю вас. А мы также должны говорить, Господи, мы славим Тебя. Мы сегодня будем прославлять Тебя. Мы сегодня будем поклоняться Тебя. Мы сегодня свои уши откроем и будем слушать Тебя внимательно. Не будем думать, что там дома делается. Выключил плиту или не выключил, утюг выключил, а будем думать о ком? О нем. Господи, даже если что-то там не выключено, но ты пришел на собрание. Я верю и знаю, сколько случаев есть такое свидетельство, что там все утюги сами отключаются. Все отключается, газовые плиты, все само выключается. Не само, а Господь выключает. Вот я пришел прославить его и поклониться ему. И твое сердце открыто, и ты забыл, что там дома. Аминь. Слава Богу. Так что мы давай сегодня с вами забудем и только здесь слышим нашими ушами слово ⁇ Мир вам ⁇ Давайте поднимемся на наши ноги.